Всем привет, с вами мистер Майнкрафт. Сегодня я решил снять такое видео. Очень тяжелое, фу, я аж устал, я только что его сделал. Пипец, тяжелый механизм. Ну, не как бы тяжелый, короче, запутанный. Я его долго, замучился в этих повторителях, редстоунах. Ладно, короче, приступим к делу. Открыто. Ладно, нам сейчас не до этого. Сегодня я решил снять видео. Камин, да? Я уже выпускал. Вот. Только он тут из этого, как бы, из пола. Хочу вас огорчить, что камин автоматически как был там. Если я сейчас блоки эти сломаю, мы нажимаем. Камин, видите, выключается. Так что я там вам объясняю, то, что это все нормально. Механизм чуть, как бы, для вот такого камина он не затратный. Ну ладно, давайте приступим к постройке, потому что он такой вот нелегкий. Ну ладно, полетели. Так. Ага, таксик. Угу. Извините, я место еще не нашел, как бы вот. Давайте сделаем его вот здесь вот. Давайте изначально сделаем, то есть, чтобы там открывался, потому что там путаница будет. Так, ну, примерно, думаю, нам этого хватит. Так, да, все, нам этого хватит. Вот такой вот местности. Да, хватит. Что мы делаем дальше? Делаем вот такую уже двойную арочку. Вот так, так. Двойную, да. Здесь ломаем два блока. Там мы ставим поршни, на них блок. Тут ставим факел. Вот этот мы блок сразу же убираем. Так, сейчас. Так. Ну все. Давайте пока сделаем это. Так, тут ставим кусочек редстоуна, здесь ставим. Так, приходим к поршням. Как мы их... Как мы делаем так, чтобы они работали? Так, ставим два повторителя. Это что? Это у нас глина. Два повторителя с задержкой в один клик. И давайте в 2, чтобы все видели то, что там он выключается. Так, делаем вот такую вот констругенцию. Так, да, пожалуй, вот так вот делаем. Тут ставим красный факел. Все, у нас все выдвинулось. Так, к этому красному факелу вот так внизу, смотрите, если мы активируем это, вот это у нас потухает, и все задвигается. Так, ставим так. Короче, подсоединяем к вот этому. Все, давайте я так быстренько сделаю, потому что я вам хочу как бы показать подобие этого замечательного механизма. Все вот так вот. Тут можете закрыть. Ну, к примеру, я просто это... У меня там была мини-компактная... смотрите. Опа. Я там просто компактнил. Ладно, не будем туда лететь. Я просто там компактнил. К примеру, у вас просто такая комнатка. Вы находитесь у себя в комнатке такой вот. И что-то у вас, у вас тут сундучок, к примеру, стоит. И седлушка какая-нибудь. Посидите-ка такой. И вы такие другу говорите, такие, заходите в сундук, сюда ставите рычаг, нажимаете, открывается, тут всякое такое. Ладно, берем раздатчик. Так, берем сейчас огниво, где оно?
Вот оно огниво, оно у меня тут какое-то страшное. И вода это... Мы тут, значит, устанавливаем вот так 2 блока. И эту воду убираем, она нам не нужна. Так. Ломаем. Устанавливаем. Так, сюда ставим 2 поршня. Так, в это мы кидаем огниво. Так. Берем адский камень. Так, сейчас я быстренько так выйду. Все. Теперь все это дело... Фух, подключаем, уже запыхался немного. Так, вначале быстренько устанавливаем. И делаем вот такую конструкцию. Все. У нас должно все гореть. Все. Выключается и закрывается. Выключается и закрывается. Давайте, пожалуй, на 3 задержку поставим. Думаю, так будет лучше. Да, знаете, даже более эпичнее, чем там. Ходи. Ну ладно, вот такой вот наш на сегодняшний был механизм. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Мистер Майнкрафт. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.